друзья! Мы сегодня поехали в очередной мини-трип. Едем. Так, что, ничего не видно, да? Темно, снежочек метет, на улице тепло. В общем, мы едем сегодня на Улантову гору. Хотим попробовать проехать. Снега вроде бы не так много, поэтому, думаю, мы проедем. Но это не точно. Вот мы и прибыли в лес. Вот такая у нас дорога снежная. Ничего не видно, я так понимаю, на камеру, кроме фар. Сейчас будем пытаться ехать дальше. И, собственно, посмотрим, что получится. Ну, тут следы бурановские есть. Ну, вот как машина тут пойдет, посмотрим. Едем по бурановскому вообще следу. Ну, это старая дорога машинная. Вот у нас здесь карта. И нам нужно вот сюда. А мы сейчас находимся вот здесь. Ну что, едем дальше. Пока все очень просто, без приключений. Снега очень мало. Итак, вот мы доехали до указателя. Улантова гора. Значит, едем все-таки правильно. Ну, собственно, дорога пока нормальная. По бурановскому следу и идем. Снега мало, машина идет неплохо. Так что, в общем, едем дальше. Вот так вот это выглядит со стороны водителя. Такой вот у нас свет хороший есть по бокам. Очень удобно. А вот спереди свет так себе, если честно, родной штатный. Но ехать можно. Дорога у нас немножечко закончилась. Точнее, есть направление. Снега немного. Но вот сейчас мы будем дальше ехать по этой дороге. И надеюсь, все у нас получится. Так что двигаем дальше. Мы остановились. Вот, нашли следы зайца. Вот у них тропа. Они тут, видимо, очень бегают часто, потому что она хорошо натоптана. Но зайцев не видно. А мы все продолжаем по вот такой дороге двигаться. Что, двигаем дальше до назначенной точки. Осталось чуть-чуть. Так, ну в общем мы поднялись в один подъем. Теперь пробуем подняться в другой. Но что-то ничего у нас не выходит. Попробуем еще раз. Ну вот как-то так. В горку не хотим. Ну, собственно, мы добрались до Улантовой горы. Сзади меня она находится, но ее, естественно, не видно. Вот, но подняться нам в нее, к сожалению, не получается, потому что подъем очень крутой. Здесь вот люди на снегоходах ездят. Но, кстати, машины какие-то проезжали. Может быть, у вас или Нива, не знаю. Может быть, вообще, короче, не понимаю, что это за следы, они засыпаны. Но как бы до макушки нам не добраться. Ну, сейчас мы будем, соответственно, разворачиваться. Вот такой, не знаю, понятно, нет уклон. Нет, непонятен уклон. Ну, в общем, подняться мы не можем. Будем разворачиваться. И где-нибудь тогда уже обосновываться здесь.
сейчас мы вот здесь немножечко расчистим место, разожгем из вот этой сушинки костерочек и попьем чаек, покушаем, сделаем пару фоточек, ну и поедем, наверное, в сторону дома. Вот у нас идет процесс приготовления поляночки. На улице очень хорошо, тепло. У нас есть лопатка. Здесь вот у нас будет костерочек, пару стульчиков, чаечек. В общем, все у нас замечательно. Жалко, конечно, что все-таки на гору мы не поднялись. Это очень плохо. Но тем не менее, ничего страшного. Идет снежок, тепло, это кайфово. Ну, в общем, пытаемся. Еще не разожгли, но мы пытаемся разжечь костер. Я думаю, у нас все получится. Веточки сухие нашли, поэтому все сейчас будет. Поэтому в ближайшие 5-10 минут сейчас все будет у нас на воде. Мы добыли огонь, немного прибегли к лайфхаку, использовали бумагу, потому что зажигалкой не получилось растопить. Но тем не менее огонь есть, сейчас будет тепло, и сейчас мы будем пить чаек и слушать странные звуки из леса. Они немного напрягают, если честно. Не понимаю, что за звуки, но мы не будем на них обращать внимание. Вот так. Вот костерочек у нас уже вовсю жарит, сосисочки. Сейчас будем кушать. На улице прям шикарно. Снежок, посмотрите, какой идет. Вообще красота, просто сказка. Ну что, сосисочки готовы. В общем, друзья, мы будем есть. Если вы сейчас едите, то вам тоже приятного аппетита. Очень вкусно. На природе. Свежий воздух. Костерок. Просто замечательно. Ну, собственно, все. Мы перекусили. Костерок у нас практически догорел. Сейчас мы оставим зверушкам еду. Вот хлебушек и сосисочку положим. Не забываем про братьев наших меньших. Пусть они кушают. Завтра, может, лисичка придет сюда на разведку, что тут было, и найдет вкусняшки. Поэтому будем потихонечку собираться. В общем, едем домой мы. Потихонечку пробираемся. Прям какое-то блаженство. Дорога уже такая хорошая здесь. Потихоньку плывем. Играет музычка. Сбоку вот фонари мне вот эти очень прям нравятся. Хотелось бы встретить еще какую-нибудь зверюшку. Но, к сожалению, мы встретили только полевую мышку, которая быстренько убежала в норку. А так, все прям очень замечательно. Ну, вот мы и прибыли в город. Свет, цивилизация. Если честно, не очень хотелось уезжать, конечно. Ну, что поделать.